Почему могут стучать гидрокомпенсаторы? Кратковременное постукивание гидрокомпенсаторов допустимое явление, так как при запуске двигателя масло бывает вязкое. Потом при прогреве оно становится чуть жиже и стук прекращается. Но если гидрокомпенсаторы стучат более продолжительное время, значит в двигателе присутствует какой-то износ. Износ распредвалов, износ в масляном насосе, может быть износ самого гидрокомпенсатора. Либо не подходит вязкость масла, надо подбирать более другое вязкое масло, более жидкое масло. Там много причин. В зависимости от того, в чем причина, после диагностики, нужно подбирать либо вязкость масла, либо устранить изношенную запчасть. И только вот так можно определить.